4 часа ночи у Лукашенко поднялась температура, в Доме правительства на эту ситуацию отреагировали тревожно. На фоне сложившейся вирусной ситуации все стараются уделять больше времени своему здоровью, и даже незначительная температура сейчас может дорогого стоить. Липовому президенту оказали быструю помощь, врачи остались, чтобы проконтролировать состояние Лукашенко. Через минут 30 ему полегчало и он лег спать, однако через 2 часа из комнаты Александра Григорьевича доносились очень странные звуки. Услышавший невнятную речь, один из медицинских работников кинулся на помощь, и вот как раз тогда начали всплывать все симптомы, присущие инсульту: внезапное помутнение сознания, проблемы с речью и с пониманием речи. Но это еще не все, у Лукашенко обострились сильные головные боли, один из глаз перестал функционировать, о чем диктатор невнятной речью постарался объяснить. Его в экстренном порядке на вертолете доставили в больницу, где оказали быструю медицинскую помощь. Сейчас состояние Лукашенко оценивается как тяжелое. Как думаете, какое будущее у Белоруссии Лукашенко? Я думаю, что диктатору пора оставить свое место. Лукашенко уже долгие годы является президентом Белоруссии. Работа президента тратит очень много нервов. С ней трудно справляться не только физически, но морально. Приходится много работать. Мало видеться с семьей, но, как мы знаем, он давно готовит себе преемника, своего сына. Он таскает почти на все заседания своего сына Калю, который сейчас очень известен в интернете. Последние события в Белоруссии интересовали весь мир около месяца назад. Все видели поведение Лукашенко после выборов. До выборов он заявлял, что если народ примет решение, то он уйдет и не будет держаться за власть, но, как показывает время, Лукашенко очень сильно хочет остаться у власти. Остаться у кормушки. Ведь если у него отберут власть, то сразу последуют репрессии в его сторону. Ведь многие годы многие известные люди из Белоруссии говорят о том, что в этой стране вообще не осталось свободы. На каждом углу стоят отделения полиции. По статистике на 100 тысяч человек приходится 900 полицейских. Это заставляет задуматься. Переходим к сути. У Лукашенко подорвалось здоровье, когда происходили митинги в Минске. Нынешний диктатор очень боялся потерять свое место у власти. Переживал, и его сердце не выдержало. Также наш источник утверждает, что проблемы, связанные с инсультом у Лукашенко, появились вследствие постоянного употребления алкоголя и лишнего веса. Вся ситуация в Белоруссии очень печальная, такого наглого диктаторства мир давно не видел. Человек прослужил народу 26 лет и никак не может насытиться этой властью. Знаете почему? Да все очень просто: эти диктаторы никто без власти. Как только у них пропадет статус высшего чиновника, они всем автоматически перестанут быть нужными, потому что они пустые и как личность из себя ничего не представляют. Информация о том, что Лукашенко переживает, не первый такой серьезный случай, проходила в СМИ не так давно. Появлялись слухи о проблемах со здоровьем президента Беларуси Александра Лукашенко. 65-летний политик якобы в июле перенес инфаркт. О проблемах со здоровьем многолетнего президента Белоруссии написали сразу несколько телеграм-каналов. Их авторы обратили внимание на необычное затишье вокруг персоны Александра Лукашенко. Он перестал появляться в эфирах белорусских телеканалов, нет сообщений об официальных встречах и даже телефонных переговорах. Хотя сейчас в Беларуси идет избирательная кампания. И активность Лукашенко очень даже нужна. В телеграм-канале самого президента Белоруссии, Пул Первого, последнее сообщение, в котором упоминается Лукашенко, датируется 30 июля. И оно всего одно. В этот день Александр Лукашенко провел телефонные переговоры с президентом Сербии Александром Вучичем. Символично, что заканчивается пост о телефонных переговорах пожеланием со стороны Вучича здоровья Александру Лукашенко. Белорусские оппозиционные СМИ утверждают, что администрация президента хранит молчание и не пытается как-либо опровергнуть информацию о плохом здоровье президента. Согласно слухам, Лукашенко перенес тяжелый инфаркт и экстренно госпитализирован. Наблюдатели при этом отметили, что на последних фото и видеокадрах с Лукашенко, который проводил совещание Совета Безопасности, на его правой руке есть следы от катетера. В пресс-службе президента Белоруссии, правда, назвали это белой лентой, с которой он пришел на работу. Один из друзей Лукашенко, который также был на этом совещании, подошел к Лукашенко, чтобы поинтересоваться о его здоровье, однако президент отказался что-либо говорить, резко сказав, что с ним все в порядке. Однако по его виду было понятно, что у него проблемы с сердцем.
Он был весь бледный. Видимо, давление низкое. Также известно, что некоторое время назад Александр Лукашенко переболел коронавирусом. Об этом он заявил сам. Лукашенко утверждает, что болезнь прошла бессимптомно, и он всю инфекцию провел на ногах. Возможно, коронавирус дал какие-то осложнения. По последней информации, которая к нам поступила, болезнь прошла вовсе не без симптомов. Он пролежал несколько дней в больнице. Не в больнице, конечно, а в своей переоборудованной спальне. Ему поставили аппарат ИВЛ и несколько дней давали сильнейшие препараты, чтобы поставить президента на ноги. Ведь, как мы все знаем, в Белоруссии не было коронавируса. Это по словам Лукашенко. В Белоруссии не закрывали предприятия и рестораны. Все работало. В телеграм-каналах уже начали сравнивать нынешнюю ситуацию в Белоруссии с избирательной кампанией Бориса Ельцина в 1996 году, когда президент России перенес инфаркт на ногах, но вынужден был участвовать во всех публичных мероприятиях. Если с Александром Лукашенко что-то произойдет, то без сомнений власть перейдет к одному из его сыновей. У него их трое: Виктор, 1975 года рождения, Дмитрий, 1980 года, и Николай, 2004 года. В политике участвует только Виктор Лукашенко, он помощник президента Белоруссии по национальной безопасности и член Совета Безопасности. Дмитрий Лукашенко – председатель Республиканского государственно-общественного объединения, президентский спортивный клуб и член Национального олимпийского комитета. Но общеизвестно, что следующим президентом Белоруссии сам Лукашенко хотел бы видеть 15-летнего Николая. К этой роли его готовят с раннего детства. Лукашенко всюду берет его с собой во время визитов в другие страны. Как к этому относятся его старшие братья, у которых, несомненно, есть политические амбиции, неизвестно. Мы думаем, что Лукашенко выбрал самого покорного сына, наиболее похожего на него самого. Он хочет установить в Белоруссии царский режим. Сделать из страны мини-империю, в которой будет править одна династия. Династия Лукашенко. Увековечить свое имя в истории, но чтобы это сделать, нужно контролировать историю страны в будущем, ведь кто находится у власти, тот и пишет историю. В смысле ту историю, которая была у страны. Как это делали в Советском Союзе. Срочные новости, как сообщают приближенные к нам источники, Александр Лукашенко, нынешний президент Белоруссии, подает в отставку. После того, как граждане Белоруссии усомнились в честных выборах на пост президента, прошедших не так давно, люди вышли на улицы и выразили свое недовольство протестами, требуя перевыборов. Но победа Лукашенко не единственная причина, которая послужила митингам, также на возможность баллотироваться не были допущены. Наиболее популярные оппозиционные кандидаты, последней каплей народа, стали необъяснимые аресты кандидатов, например, такого, как Сергей Тихановский. Причину ареста так никто и не услышал. Когда народ вышел, начались жесточайшие стычки между мирными жителями и силовыми структурами, которые, кстати, заранее начали готовиться к такому ходу событий. По мне, так это означает, что господин Лукашенко подозревал, что люди увидят и раскусят нечистоту выигранных выборов. Наш источник с середины августа находился на территории Белоруссии и передавал нам очень ценную информацию касательно того, насколько жестоко силовые структуры относились к своим гражданам. То зверство, которое происходило, не должно случаться в цивилизованном государстве. Цели у протестующих были следующие: проведение честных выборов, освобождение политических заключенных, отставка президента Александра Лукашенко, расследование обвинений сотрудников правоохранительных органов в чрезмерной жестокости и насилии. Но президент Белоруссии реагировал весьма странно, он выступал с неоднозначным мнением, в буквальном смысле угрожая своему же народу, что меры для разгона протестующих будут самыми жестокими. Однако сложилось мнение о том, что Лукашенко собирается уйти не из-за гнета со стороны народа, который требует его отставки, а из-за проблем со здоровьем, которые беспокоят президента уже несколько лет. Проблемы с сердцем, которые обострились из-за коронавируса, проблемы с головой. Не в том плане, что он сошел с ума, а в плане мигрени и постоянных головных болей. Он решил, что он стоит свои права за власть и уйдет только тогда, когда убедит народ в том, что он истинно избранный президент, хотя мировому сообществу понятно, что он сфальсифицировал выборы. Многие диктаторы в наше время подминают под себя всю вертикаль власти. Законодательную, чтобы писать законы под себя. Судебную, чтобы контролировать неугодных и сажать их надолго и подальше.
исполнительную, чтобы контролировать бытовую жизнь граждан. Спасибо за просмотр. Если вы согласны с информацией, изложенной в данном видео, поставьте лайк. Если ваше мнение расходится с нашим, тыкайте дизлайк. Однако нам необходимо знать, что вы думаете по этому поводу, поэтому пишите ваше мнение в комментариях.